Добрый день. Мы находимся сейчас в гостях Ягодина Анатолия Васильевича. И мы сейчас хотим рассмотреть, с вами хочу рассмотреть одну гибридную форму, очень интересную, называется бананчик розовый. Это перспективная форма, дуже красивая ягода. И такая она, начинает вроде действительно как бананчик. Но в этом году она не очень такая небольшая она, в том году были до 4 сантиметров. Ягодки такие, как бананчики, действительно. И розовые, трошки розовые были. Но в том году вкус замерз, и отбило только запасную почку, и дало одну гроночку. Вот. Э, э, вкус гармоничный, приятный, мясисто сочная, с легким подкрустом Ну, очень... На глаз она очень красиво смотрится, конечно, на рынке она хорошим спросом, имеет хороший спрос. И вот если надо будет лоза, пожалуйста, если лоза уже почти вся созрела, есть отводок, два отводка, вот, кошечка грея, чтобы корешки росли. Пожалуйста, надо будет, обращайтесь. Тут же на этом кусе привиты еще у меня гибридная форма шакири шакири. Вот уже тоже лоза начинает созревать. Шакир это ультраранний сорт. Мускат, хрустящая. Ну, перспективно. Тут у меня на самом кусе, тут у меня подвой коберт. Тут у меня три сорта. Это бананчик розовый, шакиру привели и э, флагман. Флагман, конечно, по вкусовым качествам дуже превосходный. Хотя и гармония, но она дуже-дуже перспективный сорт, потому что это флагман, днепровский сувенир и подарок Беларуси. Это самые лучшие, я думаю, формы, гибридные формы Калугина Виктора Михайловича. Может, кому-то что-то надо, пожалуйста, обращайтесь по телефону 063 841 0526 26. Пожалуйста, также прошу вас звонить и гарного вам дня, и чистого неба, и здоровья вам, и миру.